Друзья, всем привет! Это Александр и Большая Камбоджа на связи. Сегодня у нас интересный день, исторический. Мы находимся на полях смерти. Очень специфическое место с тяжелой энергетикой. Проведу вам экскурсию, расскажу историю этого места. Вот билеты для иностранцев $3. $3? $3 стоит билетик. Audio guide have? No audio. Audio guide. Audio close. Close. No audio guide, my friend. Only person guide. Yes, and you pay $3 for entrance fee. Yes. Аудиогиды у них сейчас не работают, но я в этом месте был уже очень много раз и очень хорошо знаю практически обо всех местах. Здесь есть несколько точек, на которых нужно останавливаться. И я с вами буду останавливаться и рассказывать, что я помню из этого. Друзья, немного предыстории. В апреле 1975 года красные Кхмеры одержали победу над правительственными войсками и захватили Пномпень. Народ их встретил с ликованием, и никто не подозревал, какие ужасы ждут Камбоджу на следующие годы. Это место, где было убито около 20 тысяч человек. А вообще Камбоджа потеряла из 7,5 миллионов около 2,5 миллионов. По разным оценкам. Таких мест в Камбодже очень много. Но из одного сделали мемориал геноцида, в котором мы сейчас с вами находимся. Вот на первой картине здесь показывают, людей сюда привозили из тюрем, которые находятся в Пномпене. Привозили сюда с завязанными глазами на машинах и оформляли. К самой ступе мы, друзья, подойдем чуть позже. Она даже в аудиогиде там в последней очереди стоит. Значит, что тут дальше происходило? Потом их оформляли в такие бараки. И люди находились в бараках и уже ждали своей участи. Конечно, когда аудиогид ты слушаешь, очень специфические ощущения, скажем так, ужасные. То, что происходило здесь. Вот на этом месте был офис, так называемый. Рабочий офис. Здесь находились сотрудники администрации этого места. Это орудие убийства, чем убивали. Не просто расстреливали, потому что пуль не хватало, и использовали подручные средства. И пальмовые листы, и мотыги. А вот на этом месте даже находились останки. Когда вот я последний раз здесь был, их просто было видно, были кости, которые здесь выходили. На поверхности видны сейчас, ребята, останки. Я вот вижу несколько костей. Вот в этом месте, ребят, 166 останков в этой яме было обнаружено. Это вот останки одежды, которые оставались от тех людей, которые здесь погибли. Поля смерти – это собирательное название мест массовых захоронений жертв террористического режима красных кхмеров.
Захоронения были обнаружены вскоре после вьетнамской интервенции и свержения режима красных мер в 1979 году. В настоящее время на территории Камбоджи насчитывается около 20 тысяч подобных захоронений, где покоятся останки по меньшей мере 1 300 000 человек. Вот фотографии 80-го года, тут, конечно, уже плохо видно, но вот видно, что там останки тоже, кости и черепа. Когда это место уже обнаружили. Вот здесь было найдено 100 женщин и детей. Вот это вообще страшное место. Вот об это дерево били детей головой, потому что не было у них патронов. И они просто брали за ноги, били головой об дерево и скидывали вот в эту яму. Дети уничтожались для того, чтобы они не выросли и не отомстили за смерти своих родителей. Некоторые солдаты смеялись во время избиения детей. Отсутствие смеха могло трактоваться как симпатия к казнимым, что в свою очередь могло вызвать преследование обвиненного в ней. Многие из мертвых и заключенных здесь и также погибших были заключенными тюрьмы С-21. Эта тюрьма находится в Пномпене, и в одном из роликов я сделаю обзор этого тоже очень ужасного места. Кости, зубы и обувь. Какая-то была тоже с ними. А вот до 1975 года здесь было кладбище китайское. Это могила с иероглифами. Вот кто-то здесь тоже покоится. Китайцев здесь хоронят в землю, а у кхмеров все-таки принято кремирование, у буддистов. Что-то, очевидно, еще находится в земле. Вот видите, кости находят, они постоянно выходят на поверхность. Их вот даже сюда сейчас принесли. Это вот они тут достаточно недавно лежат. Человек, и не один, тут их вот я вижу 3 черепа. У каждого же своя судьба была. Родился, вырос и погиб здесь. Я был здесь много раз, может быть раз 5 точно. И всегда тяжелое ощущение, всегда, когда начинаешь погружаться, вникать. Памятник. Мы никогда не забудем этот криминальный режим демократической Кампучии с 75 по 79 год.
Just the plowing inside. Yes. Просто снимем обувь. Так, взял вот памятные цветочки, поставлю за упокой их душ. И вот эти поминальные благовония. Вот помечены черепа, кто есть кто. Красные мужчины, синие женщины и вот возраст от 20 до 40 лет. Здесь вот по черепам патологоанатомы определили. Это же все люди были, которые здесь погибли. У каждого была своя семья, дети, родители. Это вот была их одежда последняя. А это предметы убийств, как их убивали здесь. И вот на этих картинах показано, как вот череп тут ломали. Огромная поминальная ступа. А вот тут даже помечено, как убивали и чем. $8900 черепов. Я, ребята, ошибся. Сначала сказал, что 20 тысяч. 8 тысяч, вот мне сейчас сказал смотритель. Но суть-то это не меняет. Пройти вот так в узком этом проходе. Все это люди, у которых когда-то были глаза и тело. Молодые совсем. Так, вот тут получается. А, это одежда. Вот та вот черная, это красный кхмеров. Как вот этими палками тоже убивали, показывали. Мотыгой. Тут прям на фотографии четко показано, как происходили удары. И вот такими палками тоже проламывался череп. И наступала смерть. Здесь уже старики, их черепа. Так, вот там форма еще военный солдат. Тоже вот орудие убийства, штык-нож. Нож какой-то или там мотыга. А вот это тоже какое-то непонятное. А это от автомата. Тоже вот так вот убивали, видите, тут видно.
показаны, значит, веревки, как связывались руки. А вот как, кстати, даже были, видите, тут находили уже со связанными руками, тут фотографии и с завязанными глазами на черепах тряпки. Это кандалы. Да, вот такие вот еще орудия убийства были. Какой кошмар. Просто кошмар. Полный причем. 40-60 лет. Ну, сказать, какие чувства, их сложно передать. Очень печальные, когда все это видишь и понимаешь, на что способен человек. Много геноцидов наша цивилизация, конечно, переживала, они везде были, но это вот один из ужасных, и это один из последних. Я надеюсь, что один из последних. Хотя вот в Африке тоже был геноцид в 90-х годах. Это было всего лишь 40 с небольшим лет назад. А на территории мемориального комплекса еще находится музей. Мы сейчас туда пройдем с вами. Находится музей. Нужно снять обувь обязательно. Здесь рассказывается вот сам Пол Пот и все его окружение. Ребят, история очень длинная, поэтому на ютубе очень много есть информации. Если вам будет это интересно, вы можете все это найти и посмотреть. Вот это актриса какая-то, суперстар. Да, актриса кино. Убита. Тоже вот этот актер убит. Здесь еще в центре Пномпеня есть тюрьма, там тоже музей. Я туда тоже схожу и засниму. Вот эвакуация, когда происходила из Пномпеня, когда его выселяли. Судебный процесс над ними. Это одежда. В чем ходили мужчины, в чем ходили женщины. У них одна была одежда. Это как здесь происходила эксгумация, и как происходило расследование. Орудие убийств. И вот так на верхней фотографии видно, как все здесь было, когда происходили раскопки. Происходили раскопки, когда люди это все доставали. Вот, друзья, такой короткий обзор всей этой истории. Даже я не спрашиваю, там, интересно это или не интересно. Это история. Чем больше мы будем знать свою историю, тем будем меньше допускать ошибок. Как видите, человек способен на самые страшные, самые ужасные вещи и может их творить. Всем пока. Скоро у нас будет новый репортаж. Я с очевидцами событий
возьму интервью, которые расскажут с первых уст, как это было. Пока. Спросил у них, можно ли им здесь с дрона поснимать. Нет, говорит, нужно взять разрешение, где-то там в Пномпене ехать. Собственно говоря, здесь нет каких-то таких моментов, которые были бы интересны с дрона. Место такое, для них достаточно, можно сказать, трагически священное, весь этот мемориал. Поэтому в этот раз, ребят, без дрона. Так, кстати, место находится недалеко от Пномпеня. Сможете на картах набрать в гугле «Поля смерти» и сюда приехать, если будете здесь. Обязательно посетите.